Ребята, всем привет! Сегодня о советах французской пианистки и педагога Маргариты Лонг. Лонг проявила себя во многих сферах музыкальной и общественной деятельности. Стремясь демократизировать музыкальное образование, она даже в свое время открыла свою школу. Сюда, как и в Парижскую консерваторию, приезжали учиться пианисты из разных стран. Школа Лонг, как определенное направление в 30-е годы 20 века, приобрела значительный вес в Европе, а также в Латинской Америке, куда она неоднократно выезжала для концертов и педагогических консультаций. Также она была знакома с искусством Рихтера, Гиллельса, Ойстраха, Когана, Ростроповича и других советских артистов. А теперь касаемо советов. Итак, по мнению Лонг, главное в технике артикуляция, пальцевая дикция, способность к осмысленному и выразительному произнесению музыкальной мысли. У пианиста должны быть говорящие пальцы, писала Лонг. Также она говорила о том, что те, кто, поиграв упражнения утром полчаса или даже час, думают, что с техникой покончено, глубоко ошибаются. Поэтому она советует распределять упражнения в течение всего рабочего дня, прерывать время от времени разучивание художественного произведения и возвращаться к преодолению технических трудностей. Так вы достигнете успеха быстрее и с меньшей затратой сил, обещала Лонг. Изучая технические упражнения, она давала следующие советы. Высота посадки должна обеспечить горизонтальное положение руки. Упражнения играются без педали. Утомившись, отдохните или измените тип упражнения. При работе в медленном темпе, форте или пиано, погружайте палец глубоко в клавишу. Думайте не только об ударе пальцем, но и о его подъеме. Уметь снимать руку с клавиатуры так же важно, как и опускать ее. Первый навык является условием второго. Для того, чтобы добиться легкости исполнения, полезно в начале работы преувеличивать четкость артикуляции. Сила звука уменьшается при постепенном ускорении темпа. Контролируйте ваши большой и второй пальцы и не опрокидывайте руку к мизинцу, чтобы он сохранял способность к собственному удару. Беспрерывно контролируйте гибкость руки. Она должна быть свободной от плеча до кисти. Не играйте с поднятыми жесткими плечами. Работайте, постепенно ускоряя движение, но часто возвращаясь к медленному темпу. Считайте, в упражнениях сильные доли являются точками опоры и исходными точками разбега пальцев. Акцентируйте. Играйте упражнения выразительно. Слушайте себя. Касаясь координации движений, Лонг указывает, что в пальцевых упражнениях важна гибкость и подвижность кисти. Плечо и предплечье рассматриваются как средство поддержки и перемещения кисти. Активную, а подчас даже преобладающую роль они играют лишь в крупной технике – аккордах, октавах, а также в скачках. Еще несколько цитат французской пианистки. Часто говорят: техника – работа воображения. В этом есть доля истины. Можно, например, самому сочинять замечательные технические формулы, исходя из произведений, которые изучаешь. Эти бесчисленные маленькие находки имеют свой смысл, но они опасны, если пианист думает заменить ими упражнения или традиционные этюды. Изучение произведения не ограничивается только техническими задачами. Звучность, стиль, красота фразы, полнота звучания, аккордов, благородство ритма, равновесие частей – вот цели, которые должен ставить перед собой пианист, желая воспроизвести замысел автора. Для этого исполнитель должен быть освобожден от технических забот. Этой свободы он достигнет непрерывным изучением формул, содержащихся в этюдах больших мастеров фортепиано. Как не необходимы для формирования виртуоза и музыканта хорошо темперированный клавир Баха или этюды Шопена, эти вершины фортепианной литературы не заменят школы беглости пальцев и школы виртуоза Черни. Для того, чтобы достигнуть мастерства, нужно много работать, нужно много терпения.
Не забывайте также о скромности и уважении традиций. Этим простым истинам я подчинялась. Их я претворяла в жизнь. Методы Лонг не являются открытием каких-либо новых истин в фортепианной игре. Она не раз подчеркивает лишь свою верность традициям. На сегодня у меня все. Если у вас есть какие-нибудь вопросы, оставляйте их внизу и по возможности на них отвечу. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк, если информация оказалась для вас полезной и интересной. Всем пока!